Итак, всем привет. Почему я сегодня такой спокойный? Да потому что ведь я маячок и кубик фан что-то принес, и нужно вам быстро сделать обзор. И я вам покажу, как собрать корабль. Да. Вот такой. Я как понял, это такой сборный кораблик из картона. И смотрите, кораблик вот. В реале, мне кажется, он намного лучше, потому что тут какая-то 3D модель. И тут есть еще, какие есть еще. Я хочу вот такой. Это корабль пятки королевы Анна. Да. Ну вот, что тут? Коробка довольно красивая, яркая, подарочная, знаете ли. Ну, давайте же открывать, кстати. Сокровища кубика фана. Что внутри? Инструкция. Вот она. Вот инструкция. Она мне не нужна. И это все детальки. Купились? Я уже собрал корабль. На упаковке было написано: ваш корабль будет 36 сантиметров в высоту. Поставочка. Я готовился. Иля. Видите? Иля. Красотень. Ну, в принципе, я сейчас его опущу, чтобы... Как видите, это просто... Конечно, он спереди не очень красивый, просто белые детали. А сзади вообще классно. Вообще корабль сделан очень детализированно. Лестница, дерево сделано вообще. Сначала я подумал, что тут настоящие деревянные детали ложатся, но нет. Но это не все. Наш корабль уплывает. Да. На упаковке он нарисован с уже собранными парусами, но они есть в комплекте. Не подумайте ничего плохого, но я решил это как-то... Мне они не понравились. И поскольку это экспресс-обзор, кто не знает, а это экспресс-обзор, сегодня пойдет дело. Цель наведена. Цель. Мегатранк. Вы видите это зеркало? Я показываю сейчас на себя. Вот, видите? Ладно, смотрим. Вот, это обычный человечек Лего. Биг. Точнее, вот он. Вы его, наверное, уже раньше видели. Вот он сел, ему дали здесь лежать. И мне кажется, это просто мега пара. Просто нужно даже как Потап и Настя. Ладно, покажу я вам сейчас. Там поосновательнее. Тут у нас, видите, приборчики, флажок. А что я, кстати, мучаюсь? Покажу сверху. Сверху это вообще, знаете, такая машина боевая. Ну, вы его увидели сверху, и он на втором месте. У него нету гусениц, как вы заметили. И вместо гусениц у них, кстати, вообще нет. Я поставил снизу колеса. Они сделаны так, что, смотрите, они закрывают. Вот я сейчас сниму эту пластину. Красиво разве? Но это, знаете, какой-то уже БТЛ. Да. Итак, вы, наверное, помните мое самое первое видео по сборку военного Майнкрафта. Но, к сожалению, этого военного уже нету из живых.
Да, к сожалению, я его разломал. И вы подумали, все? Нет. Поставь лайк. Не дизлайк, а лайк. Подпишись. А не то я за тобой приду. Ты подпишись. Опа, Гэндалф. Пока.